Шування починається з здорового сніданку. Сьогодні Олексій Урсуленко поділиться з нами своїм рецептом його приготування. З чого ми починаємо завтрак, це хороше настроєння. Без хорошого настроєння завтрак у нас не вийде. Здоровий завтрак може бути той, який дає динаміку організму, насищає його і не переружає організм. Сьогодні у нас буде вітамінний салат. который дает человеку энергию, здоровье и достаточно питательных веществ, живую энергию. Состоит из морковки, но не простой морковки, а морковки, выращенные моими родителями. Я знаю точно, что эта морковка, она настоящая, что у нее нет ни химикатов, ни каких, и она полезная. Будет состоять из яблок, семеринки, в принципе, сейчас вот самая такая точная и хорошая яблоко-семеринка. Будет состоять из изюма и наших грецких орехов. То есть все наше местное, все натуральное. Вот такая морковка, которую общем, мои любимые родители. Берем морковку и просто ее э, моем под краном. От песка освобождаем. Глина это не так страшно, что должен быть обязательно в легкой или более тяжелой форме, но так, чтобы не пережал организм. Потому что именно рано утром каналы желудка начиная с 7 часов утра до 9 это его природное состояние он активен и если бы он, будет он активен бесполезно то со временем будут может сразу не будет проблемы но со временем проблемы возникнут такая у нас молоко получается просто помытая, не очищенная, и все питательные вещества здесь сохраняются потому что мы очень часто едим вещи которые нам дают энергию, но не дают питательных веществ. Потом мы берем яблоки. Если яблоки, конечно, у вас неизвестного источника, то, конечно, лучше их домочить каким-то образом в воде некоторое время, чтобы вышли оттуда все негативные питательные вещества. Но если это выращено тоже у вас от ваших родителей, или вы знаете людей, которые выращивают экологически чистые продукты, то вы можете ее мыть. Следующий этап. Натираем морковку на, на мелкую терку, потому что она будет более сочная, более, более приятная на, в, на вкус, скажем так. Очень важно во время того, как эти морковку, следить за своим положением тела, так как это тоже является частью зарядки. И улыбка, обязательно сопровождение приготовления завтрака. Ну и последний элемент, он самый классный, который остается, нужно до конца его не тереть, а просто съесть. И туда же натираем яблоко. Яблоко добавляется сюда для точности. А уже орех и изюм вы добавляете по вашему желанию. Вообще самая полезная пища это самая простая пища. песни пить приветствуется во время приготовления завтрака. В конце мы добавляем изюм. Ну, предварительно мы его замочили. И всыпаем изюм наш в наш салат. Берем орехи. Просматриваем их, чтобы не попадалось ничего в зуб. Очень важно, чтобы орехи были без Знаете, без чего? Без грибков, потому что грибок, который находится в орехах, он очень вреден для организма, он является отравляющим веществом. Поэтому всегда очень внимательно нужно покупать орехи. И особенно тех орехов, которые приводятся нам из-за пределов нашей страны, всегда может быть, даже вы можете не видеть, но грибок там может присутствовать. Продукт, который выше у нас здесь, он всегда более полезен, чем в других странах. И дальше мы берем этот орех. И очень важно... Именно в руках орех раз, раз, ну, получается, раздавить. Что дает орех? Орех дает жиры, способствует хорошей работе головного мозга, он способствует тому, чтобы разжалась на немножко кровь. Мы добавляем немножко растительное масло, потому что растительное масло это очень полезное для человека Масло, Солнечное масло способствует тому, чтобы человек все-таки худел. То есть если у человека есть лишний вес, он худеет. Перемешивать нужно именно руками, рукой. Потому что именно рука она дает, она может нормально выдавить. Она не передавит продукт, и он получается такая жизненная энергия в нее очень такая серьезная заложена. Завтрак готов, будем пробовать. Приятный вкус. Чувствуются орехи. Идем. Мне нравится. Алексей, ну а как вы относитесь, допустим, к готовым блюдам, которые реализуют там разные торговые точки? Я, я отношусь к этим вещам достаточно положительно ко всем, но считаю, что все-таки больше, больше пользу те продукты, которые именно приготовлены сами. Ничего, ничто такого наслаждения не несет, как приготовленная пища собственными руками. Ну, а утром, вот если не хватает времени, чтобы приготовить завтрак, люди спешат. Может быть, есть смысл приготовить этот завтрак вечером? Ну, это совершенно нецелесообразно, потому что мы получаем мертвую энергию, которая, грубо говоря, умершего продукта, да. Я думаю, что лучше немножко раньше встать, принять холодный, горячий душ. То есть контраст сначала теплый, потом холодный душ. Сделать небольшую дрядочку, приготовить себя покушать. Тогда человек будет... Настолько у него энергии? И если мы заключен время, то примерно одинаково будет время на полуфабрикаты и на, такие, э, на то, что мы снято, тоже немного времени уходит. Алексей, я знаю, что вы сторонник э, проведения перед завтраком э, легкой восточной разминки. Да, желательно, ну, не перед завтраком, а перед приготовлением завтрака это на лучше. Напоминаю, что мы сегодня были в гостях у Алексея Урсуленко, который нас э, накормил завтраком полезным, вкусным. Э, спасибо, Алексей. Спасибо, Надеемся спасибо. часто бывать у вас в гостях. Я рад, что вы ко мне пришли в гости. Э, всегда, всегда рад, пожалуйста, э, что смог поделиться тем, как я приготовлю завтрак. А телеберителему хочу пожелать любви, счастья. И хочу сказать, что у каждого, конечно, свой адаптер, свой индивидуальный, тот, который вот он любит, которого полюбил, и он должен найти то, что ему полезно, то, что ему действительно помогает в жизни. И приготовление адаптера нужно добавить кусочек любви, потому что именно любовь это является главным ингредиентом в любом приготовлении пищи. Спасибо.